власти Донецкой и Луганска не могут справиться ввиду постоянной вооруженной блокады. Мы должны помнить, что навязывая Кремлем федерализация, это по сути попытка легализовать передел собственности между конкурирующими бандитскими группировками Донецка и Луганщины. Боевики в масках и с автоматами не оставят политические права. Они просто хотят воспользоваться хаосом и произвести передел собственности в без того стагнирующих регионах Донбасса. Референдум за присоединение Темпропетровской области требует от сознательных граждан организации охраны мест проведения референдума, проведения агитации. Штаб национальной защиты готов оказать им всю необходимую помощь. Мы действуем исключительно в рамках украинского законодательства, в отличие от людей, посягающих на независимость и и территориальную целостность Украины. Люди, которые проживают в Донецке, имеют крупный бизнес, и там, и здесь приезжают и сравнивают результаты. То есть, что происходит у нас, и что происходит у них. Где вывозят 20 автомобилей с автосалона средь бела дня, то есть вот такая вот подобная ситуация. То есть люди просто делают, люди сказали: мы согласны это финансировать. То есть ни одной копейки с госбюджета, с бюджета местного совета потрачено не будет. Это это может стать одним из выходов из этой ситуации. Я, например, с огромным уважением отношусь к Сергею Алексеевичу, да, Таруте, но ситуация показывает, что возможно, да, вот этот выход, то то, о чем мы сегодня говорим, будет в крайнем случае, да самым лучшим выходом, который, который мы сможем иметь в будущем. Не могу сказать, что я гарантирую, что мы покроем все 66 территориальных административных единиц, но сделаем все от нас зависящее, зависяще, чтобы максимально все э, э, единицы вошли, э, в, то есть там, там прошел этот опрос.